Всем привет! Сегодня я расскажу вам о картах Таро, то, что вы, скорее всего, совершенно о них не знали. Итак, гадание на картах Таро, пожалуй, самый популярный сегодня способ предсказания будущего. Провидицы в пестрых одеждах, которые за деньги рассказывали посетителям ярмарок о том, что их ждет, остались в прошлом. Но их главный инструмент, гадальные карты, стали заметной частью современной культуры. У успеха Таро два секрета. Во-первых, завораживающая символическая система, которая впитала в себя элементы множества оккультных и мистических традиций. Можно получить эстетическое наслаждение, просто разглядывая карты. Во-вторых, подлинный демократизм. Таро в том виде, в каком они известны современной западной цивилизации, никогда не были эксклюзивным инструментом, доступным лишь посвященным. Считается, что карты может использовать любой, кто относится к ним с почтением, верит им и соблюдает законы этого искусства. Классическая колода Таро состоит из 78 карт. В них есть младшие арканы, карты четырех мастей, жезлов, мечей, кубков и пентаклей. В каждой масти есть карты от единицы, туза до десятки, а также четыре придворные карты – паш, рыцарь, королева и король. Старшие арканы – 22 уникальные карты без масти. Их нумерация и название могут отличаться в разных колодах. Сегодня свои колоды Таро придумывают и продают очень многие. Можно найти колоды по литературным произведениям и сериалам, особенно в жанре фэнтези, например, по Алисе в стране чудес или Властелину колец. Гадание на Таро – это целая наука, Каждый год издаются десятки книг, посвященных интерпретации карточных раскладов. Общая идея заключается в том, что каждая из карт имеет свой смысл. Например, повешенного за ногу, не за горло, часто интерпретируют как тупиковое положение, из которого нелегко выбраться без потерь. Шестерка кубков означает благоприятную ситуацию, благополучие и гармонию. Комбинации карт позволяют составить общую картину из этих единиц смысла. Если повешенный в раскладе окажется в позиции, обозначающей настоящее, а шестерка кубков в будущем, это будет означать, что человека ждут сложности, из которых он выберется с потерями, однако в результате будет вознагражден. Европейские оккультисты 18 и 19 веков утверждали, что Таро придумали жрецы Древнего Египта, а по миру их распространили цыгане, которые вплоть до 19 века считались потомками египтян. В 1889 году французский мистик Жерар Ранкос, более известный под псевдонимом Папюс, писал «Игра в карты, называемая Таро, которой владеют цыгане, является Библией и Библией. Это книга Тота, Гермеса Трисмегиста, книга Адама, книга первоначального откровения древних цивилизаций. Таким образом, в то время как масоны, Умные и сильные люди утратили традицию, когда жрецы, тоже умные и сильные, утратили эзотеризм. Цыгане, хотя и невежественные и порочные, дали нам ключ, который позволяет объяснить всю символику древних эпох. И эта версия не выдерживает никакой критики, хотя бы потому, что в ее основе лежит давно опровергнутое средневековое предположение о происхождении цыган от древних египтян. На самом деле они пришли. Из Индии. Само слово Таро происходит от итальянского Тарочи, которым и называли древнейшие версии таких колод. Этимология слова ясна не до конца, однако очевидно, что оно итальянское. Таро возникли как вариация обычных карточных игр, которые появились примерно за столетие до этого. Скорее всего, сама идея карточной игры пришла в Европу через мусульманскую Испанию из Аравии, Китая или Индии. Первое упоминание об игральных картах в Европе относится к 1371 году, когда колоду заказал себе король Арагона Педро IV. Через десятилетия упоминания об игральных картах встречаются уже в документах и летописях многих западноевропейских стран. Главная инновация Таро появление пятой масти старших карт. Первое документальное упоминание такой колоды было обнаружено в, архив... в архивах Леонелла Д'Сте графа Феррары и относится к 1442 году. Впрочем, вероятно, что к этому моменту Таро были известны и относительно распространены в североитальянских государствах уже несколько лет. В документах того времени встречается много упоминаний, расписанных вручную дорогих карт, которые известные художники делали на заказ для богатых аристократов. До наших дней они не дошли. Каждая колода имела собственную систему мастей, и символику старших карт, которые придумывали заказчики. На них изображали библейских персонажей, античных богов, аллегории человеческих добродетелей и пороков. Такие колоды стали способом самовыражения для итальянской знати эпохи возрождения, среди которой были в моде интеллектуальные забавы. Подобные карты никто и не думал использовать для гадания. Ими играли в игры, судя по всему, напоминавшие современный бридж не сохранилось ни одной точной записи, объясняющей их правила. Вероятно, они были и так всем известны. Некоторые исследователи считают, что помимо игр и интеллектуального самовыражения, итальянская аристократия использовала прото-таро для того, чтобы запоминать классические сюжеты античной литературы и средневековой философии. Такой метод игрового обучения, основанный на постоянном визуальном воспроизведении образов, отстаивал еще ФОМА Аквинский. В 1449 году венецианский генерал Якопа Антонио Марчелла отправил колоду Таро анжуйской герцогине Изабелле. В письме, которое сопровождало карты, он указал, что карты ему отдал некий венецианский придворный Сципио Карафа, который и встретился с ним в лагере Миланской армии и убедил подарить карты Изабелле. Марчелло уверял, что карточную игру изобрел их недавно почивший современник, герцог Милана Филиппо Висконти, который родился в 1397 и правил с 1412 по 1447 год. Марчелло утверждал, что придумать новую карточную игру герцогу помог его секретарь Марчиано Ди Торнтона, который увлекался философией и астрологией. Герцог Висконти был очень некрасив и страдал от множества врожденных болезней, а потому не любил появляться на публике и запрещал художникам рисовать его, кроме случаев крайней необходимости. В то же время он был хитрым и расчетливым правителем, и вдобавок высокообразованным человеком. Всю свою жизнь он любил интеллектуальные игры, которые предпочитал всем остальным видам досуга. Оригинальная колода карт герцога Висконти до наших дней не дошла, однако частично сохранилось сочинение Диторнтоны, где тот объясняет смысл и принципы игры. Колода стала промежуточным этапом перехода от обычных игральных карт к таро. В игре четыре обычные масти, которым соответствуют животные, но есть и наполненная символизмом пятая масть, карты которой хоть и были связаны с остальными четырьмя, но как бы давлели над ними. Вот ее карты. Добродетели – Орел, Юпитер, Аполлон, Меркурий, Геракл, Богатство – Феникс, Юнона, Нептун, Марс, Эол, Целомудрия, Черепаха, Палант, Диана, Веста, Дафна, Удовольствие, Голубь. Венера, Бахус, Церера, Купидон. Марчиано описал лишь 24 карты в этой колоде, однако, скорее всего, в каждой масти существовали младшие карты. До самой смерти в 1447 году Висконти заказывал разным художникам новые колоды, которые все больше походили на знакомое нам Таро. После его смерти и последовавшего за ней династического кризиса, власть в Милане перешла к династии Сфорца, ее основатель Франческо тоже увлекался картами и сам создал несколько колод. Карты миланских герцогов исследователи объединяют в категорию Таро Висконти Сфорции. Частично сохранились 15 таких колод. Интересно ли вам было узнать эту информацию о картах Таро? Между прочим, будет и продолжение. Напишите, захотите ли вы узнать историю дальше. Данная статья написана Александром Артамоновым и прочитана Кариной Захаровой. Всем пока!